Дмитрий Кедрин. Беседа. На улице пляшет дождик, там тихо, темно и сыро. Присядем у нашей печки и мирно поговорим. Конечно, с ребенком трудно, конечно, мала квартира, конечно, будущим летом ты вряд ли поедешь в Крым. Еще тошноты и пятен даже в помине нету. Твой пояс, как прежде, узок, хоть в зеркало посмотри. Но ты по неуловимым, по тайным женским приметам испуганно догадалась, что у тебя внутри. Не скоро будить он станет тебя своим плачем тонким, и розовый круглый ротик испачкает молоком. Нет, у тебя под сердцем, в твоих золотых потемках, не жизнь, а лишь зависть жизни, завязанная узелком. И вот ты бежишь в испуге прямо к гомеопату. Он лыс, как головка сыру, и нос у него в угрях. Глаза у него на выкат и борода лопатой. Он очень ученый дядя, и все-таки он дурак. Как он самодовольно пророчил тебе победу. 15 прозрачных капель он в склянку твою нальет. 5 капель перед обедом, 5 капель после обеда. И все как рукою снимет. Пляши опять, фокстрот. Так значит, сын не увидит, как флаг над советом вьется, как в школе 1 мая ребята пляшут гурьбой. Послушай, а что ты скажешь, если он будет Моцарт, тот нерожденный мальчик, вытравленный тобой? Послушай, а если ночью он вдруг тебе приснится? Приснится и так заплачет, что вся захолонишь ты, и жалко взмахнут в испуге подкрашенные ресницы, и волосы разовьются старательно завиты, и хлынут горькие слезы, и начисто смоют краску. Хорошую, прочную краску с темных твоих ресниц. Помнишь, ведь мы читали, как в старой английской сказке к охотнику приходили души убитых птиц. А вдруг, несмотря на капли мудрых гомеопатов, непрошенной новой жизни не оборвется нить. Как ты его поцелуешь? Забудешь ли, что когда-то этой же рукой хотела его убить? Туман голубой клубится, глазок из-под лобья смотрит, лукавый и голубой. Пускай за это не судят, но тот, кто убил, убийца. Скажу тебе правду, ночью мне страшно вдвоем с тобой.